Слушай мою команду. Равняйсь. Смирно! Сержант Фомин, Я. вы сегодня были на зарядке? Так точно, товарищ майор. Почему я вас не видел? Почему глаза красные? Не могу знать, товарищ майор. Спал плохо. Бессонница? Я смотрю, наряды не пошли тебе на пользу, да? Где ваша тумбочка, товарищ сержант? Там. Со мной. Ночью, Фомин, надо спать, а не дембельские альбомы рисовать. Товарищ майор. Верну за 2 дня до дембеля. Ясно? Так точно.